желаю светлой жизни 100 годов и здоровья 100 пудов. Ой, Дедушка Мороз, а огоньки на новогодней елочке не горят? Присели. Вместе встанем. Встаем. Как же нужно. Раз, два, три. Елочки холодно зимой. Из лесу елочку взяли мы домой. Из лесу елочку взяли мы домой. Сколько на елочке шариков цветных, розовых пряников, шишек золотых, розовых пряников, шишек золотых. Станем под елочкой дружный хоровод. Весело, весело встретим Новый год. Синие сережки. Солнце глянуло в лицо. Чуть не
Дед Мороз, Дед Мороз, не морозите шкамнос, доставай-ка свой мешок, дружи, достанем и в кружок, доставай подарки, мячики, скакалки, мы закружим хоровод, приходи к нам Новый год, мы тебя все очень ждали, елку пышно наряжали. Елка в звездах ледяных, в теплых слезках смоляных, свежая, зеленая, солнце мазарю. Здравствуй, сказка, здравствуй, елка, здравствуй, Дедушка Мороз. Не боюсь сегодня волка, да не дергаю за кусок. Подозрительно не злая, ночью бабушка яка. Мышка плохо унимает, а вещица колока. Даже сам кощей внучек, волка песенки поет. Потому что праздник ручку, потому что на руку. Все добрее стали сразу, рыба за руки без них, и улыбки из-под масок и фонарики за руки. Новый год самый лучший. Новый год самый лучший. Целый год нуждает праздник и подарков, и конфет. Чего я видел дедушка на молодо съест? А сегодня он здесь. Открывай скорее мешок. Знаешь, как я долго учил этот маленький тишок. И на свет пушится, воздухе кружится, и на земле тихо падает, ложится. Деточка, мой город, шарик золотой, сверкает наша елочка серебряной звездой. Орехи, бусы, бантики на деточках висят, конфеты в ярких пальчиках для взрослых и ребят. Под елкой Снегурочка, а рядом Дед Мороз, он деточкам кошелочки подарочки принес. Минутки будто всадники торопят стрелки. Вот, все готово к празднику, скоро Новый год. Шел по лесу Дед Мороз, мимо клёна, приберёз, мимо розы, мимо плеч. Шел по лесу 8 дней. Он по болоту ходил, елки бусы нарядил. На полянке тишина, светит желтая луна. Все деревья, все рыбы, зайцы пляшут на горе. На полю сверкает лёд, наступает Новый год. Здравствуйте, дети! Вы знали, кто я? Да! Вы хорошо вели себя в этом? Да! Все слушались учителя? Да! Какие хорошие дети!